Вот есть такой стример, маленький Луи. Он не просто катает, а реально помогает людям. Он сидит себе, катает слоты, а потом бац, и в его телеге ты можешь урвать бесплатный ваучер на реальные средства. Никаких вложений, просто напиши в чате слово «ваучер», и он выпадет автоматом. Все для обычных ребят, не для мажоров. Просто проверь, и на твоей стороне сегодня будет удача.